Барак Обама признался в любви своей жене Мишель и сделал это публично. Толкнула главу Белого дома на такой поступок речь первой леди на съезде Демократической партии. Невероятная речь невероятной женщины. Я не мог бы гордиться ей больше. Нашей стране повезло, что у нее такая первая леди. Я люблю тебя, Мишель. Мишель Обама в пух и прах раскритиковала кандидата в президенты США от республиканцев, миллиардера Трампа. При этом умудрилась ни разу не назвать его имени, просто вела речь о некой публичной фигуре, которая ведет себя как выскочка и использует язык ненависти. Супруга американского лидера поддержала Хиллари Клинтон в президентской гонке. В ближайшее время экс-госсекретаря США формально назовут кандидатом на выборах от демократов.